Всем привет, и сегодня хочу показать вам типы слаймеров. Поехали. Не хочет доставать из баночки. Отличный фон. Не липнет к рукам. Так, вот он не липнет, очень прикольный. Ну, он не липнет, я вам скажу. Такой прикольный вот он. Ну, он никогда не липнет к рукам. Да. Никогда в жизни не липнет. Никогда. Даже не сырой. Отлично тянется. Да, он просто отлично тянется, просто офигенный. Он очень хорошо тянется, вот смотрите, офигенно. Он очень прикольно тянется. Очень прикольно. Вот. Слишком болтливый. Да, он такой, он прикольный. Вот он вообще, у меня он единственный такой очень... Это самый большой лизун у меня, который был. Очень прикольный вообще, мне он нравится, да. Да, он очень красивый. Ну ладно, про лизу нужно же говорить так. Да, очень прикольный вот такой вот. Вообще, очень нравится. Обалденный. Однородные тыканье. Я многое принесла в прошлом и не хочу, чтобы это повторилось. Если я стану твоей, тебе придется меня боготворить. Так все и будет. Богослужение каждый день. Ладно. Ну а ты перестань рассматривать наши отношения как чемпионат по боксу. Может, ты не... Очень медленно. Речь о победе. Но между нами речь о счастье. Нам обоим оно нужно. Может, ты еще хочешь подумать? Самый нормальный слаймер. Траверс вырубился, как только коснулся подушки. Совсем ухайдакался. Ну еще бы, мы прочесали весь зоопарк. Гляди-ка, вы с Треверсом в обезьяннике. Ой, я такая страшная. Смотри. А это снял тот парень. О, какие мы. Перешли мне это на мой комп. Отлично. Он сказал, что у Треверса мои глаза. Серьезно? Он решил, что мы семья. И если бы это было... Надеюсь, вам понравится это видео. Подписывайтесь на мой канал. И всем пока. Пока-пока.